Так, ну что ж, сегодня я хотел посмотреть с тобой, как у нас взаимодействуют в человеке стихии. Огонь, вода, воздух, земля. Переместись в библиотеку, в истинную библиотеку хроники Акаши. Так, я в библиотеке. Давай, найди разделы стихии планеты Земля, вселенские стихии, стихии Вселенной и планеты Земля. Это 4 основные стихии. Земля, воздух, огонь, вода. И сейчас смоделируем перед тобой фантом человека. В человеке есть эти все 4 стихии, верно? Мгм. Без какой-либо из этих стихий а, человек существовать не может. То есть без воздуха, без легких он не будет дышать, без огня, без света он не будет существовать, без воды он также не состоит. Ну и земля — это тело, да, наша материальная составляющая. Посмотри, в каком процентном соотношении сейчас каждая из этих стихий, вот на этом фантоме, пусть покажет, сколько каждая из этих энергий составляет составную часть человека в среднем. Ну, я бы сказал, что все бы 25%, но я не думаю, что здесь все так просто. Говорят, что человек на 70% состоит из воды. Это так? Ну, если воспринимать только физический план. Физический план. Мгм. А если энергетический план, то на уровне энергии по 25%. Ну, каждая стихия выполняет свою задачу. Если какая-то будет преобладать, то будут какие-то изменения в теле. Мгм. Давай тогда про эти задачи немножечко поговорим. Расскажи, вот каждый, начнем со стихии огня. Какую задачу выполняет стихия огня в человеке, в жизни человека? Ну, как бы огонь, он создает, э, ну, рост человека. Огонь помогает человеку расти. Он как печка, то есть тесто потом превращается в тортик, скажем так. Мгм, мгм. Энергия созидания, да? Да. Так, Ну, я бы хорошо. сказал, что, грубо говоря, земля и вода вместе создают живое. Это живое потом дальше формируется огнем, потом в дальнейшем поддерживается воздухом. Мгм. Хорошо. Как человек это регулирует? Или это все автономно существует у него? Ну, само собой, это можно регулировать. Э, Мгм. Кто-то регулирует питанием, кто-то регулирует мыслеформами. Мгм. Ну, то есть те, кто может контролировать это мыслеформами, в зависимости от ситуации, э, увеличивают, то есть делают так, чтобы было преобладание какого-то определенного элемента, если они этого хотят. Или нескольких элементов. Мгм. То есть, если человек хочет что-то новое создать, ему нужно уделять каким энергиям и каким мыслям больше внимания, чтобы воплотить мечту какую-то в свою, например. М. А, Огонь, скорее всего.
Мгм. Но мечта создана, то есть основа есть. Основа как бы это и есть земля и вода. Значит, ее нужно создать, нужно Создать. материализировать, претворить в жизнь. Это огонь. Что будет являться огнем тогда у человека для того, чтобы осуществить задуманное, материализовать мечту? В каком смысле? Я не понимаю Ну, то вопрос. есть как вот этот вот огонь создать, человеку вот этот жар разжечь сильнее, чтобы это желаемое осуществилось? Правильные мысли, формы, может быть, какие-то медитации, может быть, даже представление какого-то огня или цветка лотоса. Грубо говоря, не стоять столбом. Да и что такое огонь? Это такая какая-то динамика, да, то есть это Но это подвижность, это действие, да. действие. Да. При этом, допустим, возьмем энергию интереса, да, вот этого желания. Ну, то есть огонь — это действие. Ты действуешь, ты двигаешься. Если ты ничего не делаешь, то он тухнет. Ага. То есть само по себе желание или мечта — это вода и земля, Да. а действие — это огонь. Как это Ну, в вот, грубо поезд говоря, едет, вот да, потом земля, да, подкидываешь. земля — материал, да, она жесткая. Ты Да, берешь определенное количество воды, ты ее смягчаешь, да, и потом да. формируешь там руками, то есть мысли свою, мечту, что ты Мгм, хочешь. Потом тебе нужно испечь это, то есть как глина, да. Ты ее мгм, испекаешь, то есть свои действия. Делаешь что-то, чтобы она претворилась в реальность. Кроме, кроме как просто думать. И потом ты поддерживаешь то, что это существует воздухом. мгм, мгм. То есть, в Огонь же, принципе, да, огонь мгм. поддерживается воздухом. Да-да-да, без воздуха нет огня. Тухнет, Да, да. разжигает ветер, Вот они воздух. вместе, нужно как-то их вместе совместить. А если действие — это огонь, то ветер, воздух — это что будет в проекции человека для осуществления мечты, желаний? Ну, воздух — это то, что тебя двигает, то есть в какую сторону он дует. Это может быть какое-то видение, то, к чему идешь, ну, как сказать, представление какое-то, образ будет воздухом. Ну вот что тебя движет на действие, да? Мгм. Стимул. Стимул, ага. Это и будет воздухом в данном случае. Да. Мгм. И все это управляется разумом, да, человека, его волей. Когда как. У нас, в нашем теле, то есть на всякий случай, если люди отупеют, есть такие базовые настройки заводские, которые так Да? примитивно управляют этим всем. То есть когда человек теряет возможность контролировать их, потом ими начинают уже контролировать тело. То же самое со всем в жизни, то есть регулировка там организма, там, то, как протекает жизнь, протекают в нем процессы, когда человек становится недостаточно развитым для того, чтобы как-то второстепенно это контролировать, даже не задумываясь об этом. То есть он уже не может на это повлиять. Тогда уже этим управляет тело. То есть такие Мгм. примитивные базовые настройки. Как у обезьян. Это уже рефлексы дальше идут и так далее. Мгм. А когда человек достаточно силен духом и разумен, тогда он умеет контролировать эти рефлексы, и страх умеет контролировать и так далее. Когда он преобладает в силе над своим телом и над вот этими примитивными настройками, тогда он уже может создавать свои, которые будут в несколько раз лучше, в десятков, сотен. Мгм. А как человек может напитываться у планеты Земля этими энергиями? Ведь планета Земля тоже состоит из этих же четырех, скажем так, базовых
стихии энергии. Правильно? Да, конечно. Например, посидишь ты у моря, да, Так. спокойнее становится. Может, вода, вот твои мысли, да, они уравновешиваются. Сидишь там у огня, у костра, а, получаешь тепло, напитываешь свой огонь. Мгм. Можно сказать, что если ты сомневаешься в чем-то или пытаешься, вот как сказать, стресс какой-то Да, можно успокоить. не извлекать энергию из каких-то своих действий, пытаться самому её сюда. Можно попробовать из других источников, из божественных. Мгм. К воде пойти, например, да, то есть и Да. успокоит, она тебя и уравновесит. К примеру, Анастасия использует такие методы. Она Она с землей? она умеет взаимодействовать. Ну, например, когда на нее направлялись негативные мысли, мыслеформы, Мгм. и она принимала на себя удар, то есть она Мгм. впитывала это как губка, потом она шла к воде, уставшая, да, у нее не Мгм. было сил. Она заходила в воду и набиралась тут же мгновенно силы. Мгм. Мгм. Вода сама по себе имеет уже эти свойства, ну, ну, можно так сказать, источник этот, воды природный, или желательно при этом еще определенными мыслеформами поработать человеку для того, чтобы, вот, допустим, водой наполниться и усилить свою энергию. Ну, то есть зависит от места, если по-разному, если место впервые посещено человеком. Вода сама по себе живая, она дарит энергию человеку. Конечно, в наше время вода не такая, какой она была в Мгм. первозданное время. Но при должном образе, при должном уровне взаимодействия можно извлечь энергию. Ну вот я и хотел узнать, как эти энергии усиливать и как идет взаимодействие человека с планетой Земля, как подпитывает. А человек же может также подпитывать планету Землю, правильно? Раз планета подпитывает человека, то и человек планету может, соответственно. Да, конечно. Мыслями, мыслеобразами, Да, установками. да. Я вот это делаю по утрам сейчас И периодически. чувствами тоже. Чувствовать М. землю. Входить в ней в вибрации. То есть, устанавливать свой уровень вибраций на уровень вибраций Земли, резонировать с ней. То есть можно дать такую команду, что я синхронизируюсь вибрациями с планетой Земля, Да, да? чувствовать добро, ласку, которую она дает, которую мы не замечаем. А потом, когда ты ее начинаешь замечать, ты становишься просто настолько счастливым, что ты можешь дать в сотни раз больше взамен.